Сейчас испытаем одну хитромудрую фиговину, которую изготовила моя супруга. Вот такая штука. Сейчас покажу, как работает. Ну-ка. Че, блин, не сработало, что ли? Ну-ка еще раз. О! Ёлки. О, нет, работает. Ну-ка. Рабочая тема. Короче, эта штука, она очень хорошо горит, ну, короче, долго горит, получается, и ее тяжело затушить. Даже если со всей силы на нее дуть, там, трясти, не так просто ее задуть. Главное, там, подождать, сколько, секунд 10-15, чтобы воск схватился. В общем, если интересно, пишите в комментариях, я сниму для вас видео изготовления этой штуковины.